Эти парни явно прогуливали уроки физики. Подплывать к кораблю самое глупое решение. Когда судно идет, оно выталкивает воду впереди. Да, обтекает корпус и создается мощное течение. На расстоянии менее 2 метров между катером и кораблем вода между ними ускоряется. Из-за этого катер притягивает к судну, и он как будто бы прилипает. Мощные винты всасывают из-под корабля тонны воды, усиливая течение, и катер буквально всасывает под корабль. И даже если капитан судна успеет среагировать, то это вряд ли поможет, ведь тормозной путь корабля просто огромный.